Сборка камина. Это high-end интеллектуальный труд, который требует высшего образования. Наличие 4 или 5 лицензий. В Онтарио это 2. На самом деле, вы знаете, шутки шутками, но сложно. Потому что, первое, куча всяких каких-то дополнений, наворотов. Второе, их нужно соединить последовательно, это 2. В-третьих, гидравлическую часть водяную тоже нужно соединить последовательно, это 3. То есть физически раз, электрически 2, гидравлически 3. И потом настроить их все на одну Bluetooth-систему, это 4. Поэтому шутки шутками, вон там следующее уже вскрывается. Но это, конечно, больше похоже на какую-то сборку аккумуляторов. Но система интересная. И все это должно аккуратно вот сюда вот встать. О, что это? Ну да. А там коллекция. Оно помещается? А они должны были рассчитать. Ну, должны А были потом это все еще нужно будет засыпать Они вкусно тоже делают? камнями в пакетиках. Ну, как-то так. Прикольно. Потом это будет все светиться и делать вид того, что оно красивенько горит. Слушай, лучше газовую уже поставить. Не электрический, как обычно. Но они сейчас сюда еще плазму сзади повесят, вообще красиво будет. Но на самом деле думаю, что эффект будет красивый. Когда закончим, нужно будет все холодильники поставить.